Камера заработала, писаєш. Давил, давил ее. Так, 37 секунд до виходу удаленого спортсмена. 30 секунд. В менше так активно арсенал. Перехоплення. Без кетков Спартак. 20 секунд в меншості. Тримають шайбу Вакулій Сергій. Чотка в впевнена. О, старожу приоделся. Вот кто вышел, пятый. Э, на скамеечке из запасных. Вот он жокер. Все, разобрались, разрулили 4 секунды. 3, 2, 1. И Виталий Михайловичук на Майданчике. Благодарим. Нащопнули. Чертки да не сбили. Да, Это да. Немного. Все красиво, да, четко четкая работа судейской. Вот шайбу и сторожук. Видите, как запасной игровец. Хорошо, что и форма есть, и ковзаны наточены. И бажание есть, и здоровье позволяет. Увага! Боже мой! Шайба! Где шайба? Стоп игра! Снежинский Влад прошелся там по захисным ряду там по вратарю, да, это всех порвали вратарю, всех завалил порвал всего умницы. Пор... диваны, все диваны разорвали. вата на льду, парус порвали парус, да, надо все зашивать теперь как-то. Во время игры время у них не сидит и если Влад пошел, то это уже да серьезно. Сносит моментально. Попробую стой там. Тоже не маленький. Это машина времени. Так, хорошо. Ну, это стройка. Амуниция. Все зашито, все отлично в форме. Олег Коваленко. Отлично. И продолжается, продолжается игра. Да, да. Придется ночевать мне здесь, Паша. Мне да, на 10-15 сне на работе. И морду. Надо ночь как-то да, спать. Покушать надо как-то. На ночь нельзя кушать. Увага, Спартак! Скорости показывают. Борьба вообще. Заряжены все. гравцы. Борьба хоккейная. Так, Роман Рео вон уже по гражданке. И видим за бортом. Так что все бы